Лайка это видео, селфи, внимание! Это стартап-шоу на м 1 и мы сегодня рассказываем про колер Морозова, который будет полностью меняться. А, що таке екзит? І а, чи страшний він для стартаперів? Фейли і він зоось салдани. А ще додайте Київ, якого ви взагалі ніколи не бачили. Про непопсові місця буде розповідати наша гостя, а саме засновниця проекту Сікретний дворік Юлія Певзенко. Я записала, а тепер ще обов'язково запам'ятайте, що у нас є одна вікторина і два переможці. І ви можете забрати якраз і чашки, і запас кави. Головне дивитися протягом цих чотирьох годин стартап-шоу разом із усіма. Клипом и контентом. И потом будут отвечать по на пытанию Длайка. Uh -huh. Да, договорились. Ну, просто, если все будут внимательны, все получат. Итак, календарик. 1851 год. Все знают швейные машинки Зингер, да? Mm -hmm. Но моя она мама еще дома так дома точно. Дома находится, и она еще до сих працюет. Да, <связывая> и <связывая> и в этом году американец Исаак Мэри Зингер получил патент на швейную машинку с ножным приводом. 1949 год. И тут просто чудаси. У Лондоне, само на Биг Бене, <связывая> <связывая> на на Стрелце, стрелцы, годинника, силу селяки шпаки. И через это час можно сказать по и на 4 минуты Биг Бен начал отставать и бить час за поиснянием. Сегодня практически ни один праздник не обходится без поздравительных открыток. А, кто а мог... колись, колись, на 100 лет тому май майже никто не уявлял, что это вариант для спілкування для эпистолярного жанра. Отже, давай прогадаем, что был такой хлопец, которого звали Хелмарк, то есть Джейс Холл, и он же зас засновник этой фирмы Хелмарк. И а, в 8 лет он начинает работать и работать. А? Ходит по соседям, предлагает а парфюмерию, пирожки, лимонад. То есть ну, просто стараются помогать своим родителям. Свое Приходит в очередь время... до дома и начинает малювать. Но рисовать не в обычных альбомах, а на крошечных лоскутках бумаги, а, при которых в рисуночке приписывалось какое-то определенное приятное предложение или же пожелание. После чего мальчишка решает а, тем а, соседям, которые в большинстве случаев ему помогали, так Да, он в знак благодарности за то, что они совершали у у него покупки, он им высылал другой, всякие другой, разные другой. открыточки. Делал это самостоятельно, с эти рисуночки с приятными пожеланиями. И да, здесь он понимает, что это не только его хобби, но также еще и очень сильно веселит людей, потому что это и момент сюрприза, и знак признательности, и просто приятное, Тоже Тож, 10 лет пролетает очень швидко, и он кидает на это навчання, бо у него есть план. Он прямой до конца, и что он делает? Он собирает все листівки, кладет их в коробки по 100 штук. Затем насылает фирмам, которые а, чем-то торгуют. Так? И а, после этого они получают эти пакунки, рассматривают шаленые листівки и понимают, что это, о, це новый рынок. И они возвращаются до него с замовлениями на эти листівки, и при этом еще деякі просто одразу ему насылают деньги. И представляете, теперь действительно а, объем годовых продаж компании, которая была основана в 1910 году, составляет больше 4 миллиардов долларов. И вообще существует более 45 тысяч самих магазинов фирмы Hellmark. И выпускаются открытки более чем на 30 языках и продаются более чем в 100 странах мира. <свес> вот так юный стартапер решил покорить мир приятными открыточками. Exit. Зараз будемо спілкуватися до цього слова. Зірки будуть пояснювати значение наступного стартаперського форматного словечка. Excite? Exit? Как пишется? Excite. X Выход. ZX IT. Пошел вон. Какой-то порно сайт. Не знаю. Просто не знаю. Слушайте, вообще не по адресу. Экзит это буквально выход, а именно продажа одним из акционеров компании. компании. Очевидность, так? Продажа одним из акционеров компании своей доли. То есть, как правило, употребляется применительно к самим инвесторам. Вот так. Объясни, если хочешь. А, я не хочу. Мне все на что вы. Ну, это еще скажешь, мне тоже Отже, дивись уважно наш ефір. Слідкуй за it трендами. Дізнавайся секрети успішних людей і отримай подарунки тільки у стартап шоу з нескафе одному. Испания, Испания. Испания, жаркое солнце, тонные люди, мороженое, которое меняет цвет. Все именно О -о -о. так мороженое Хамелеон изобретает Мануэль испанский физик. А Мануэль Абоша Линарес. Линарес. больше Линарес. Самое интересное, что физик действительно на 100% уверен в том, что это совершенно не относится ни к никаким химическим реакциям, потому что это мороженое регулятивно действует там с соприкосновением с определенной температурой. И да, и там происходит... Сходять хімічка лавіка реакція. не хімік. <ріст> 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 так, цей хамеліон буде змінювати колір з синього на червоний. Причому ти береш і при цьому, коли ти кусаєшся морозова, вона також буде змінювати колір. І вскорі совсем через час ми будемо знавати ще більше королівських новостей, Свіженьких, вкусненьких, сладеньких да. наприклад селфі з короливою Єлизаветою, напримір Фейли і війни ну, а Ночі Київ, якого ви ніколи не бачили. Дочекайтеся нас обов'язково. А перед тим музика, кліпи та корисна інформація на М1.